Если верить в любовь, то в абсолютно. Наивысшую или же праведную. Совершенную, обоюдную. Ту, что может связать намертво. Не притворную, не надменную, не в угоду своим желаниям. Ту, что дарит слегка и свет нам, принося и опыт, и знания. Без обманов, да и без выгоды, непреложную искушением, ту, что будет всегда выходом, самым верным твоим решением. Если верить, то только в светлую, что менять в лучшую сторону, пусть порой и безответную, что никак не делится.